Мой закон! Мой закон! Мой закон! Их там много у нас Сегодня у нас проходит турнир по уличному баскетболу 3х3. Данный турнир организован Федерацией баскетбола ДНР в молодежи и спорта ДНР при поддержке Союза ветеранов 21-го. Этого это показать не только Давайте. Донецку, но наверное, Потом... и всему миру, что Поехали. Донецк живет, несмотря ни на что, мы хотим жить мирной жизнью, а спорт это мир, и мы хотим именно через этот праздник показать, что мы хотим мира. На Киевский район, за 10 2 Вчера сюда прилетел град, разрушил аптеку, которая находится прям рядом с этим домом, а взрывом были разрушены полностью окна с этой стороны и жителям теперь придется думать где взять деньги на новые окна чтобы их поставить и не замерзнуть от повода и дойти кондиционер работать явно уже не сможет Это по прям сюда вставлять получается? Ну, вот, вот, видите, вот она, прямо на летел. И получается, 6 квартир остались без окон, правильно? Уже 4 года в Донецке проводится турнир под таким названием Лоу-9, а мы сколько сможем. Э -э особенность этого турнира заключается в том, что у него есть два победителя. Один, который выявляется в э -э результате турнирной сетки, по итогам. А второй он, спецприз получает человек, который закончил э партию «Старт» с самым коротким количеством взрослых. Донецк, Киевский район, улица Боговеченская, дом 1. Здесь пострадал дом на высоте 4-5 этажа. Ряд попал, судя по всему, в техническое помещение между этажами. Киевский район, улица Тархунова, 5. Это, собственно, то, что осталось от этого дома. Вот как-то так времена теперь выглядят дома местных жителей, которым прилетели сюрпризы в квартиры, точнее дома, мы видим уютный огонек, из которого дым выходит крышу, собственно, прямо в небо, потому что крыши уже нет. Вот. А вот, собственно, вот, вот этот сюрприз, именуемый снарядом от Града, тоже еще дымится. Вот, от него и загорелся весь этот дом. И сгорел до основания. А это кухня в этом доме. Здесь кто-то еду разогревали, собственно. Вряд ли уже это получится. Что судя по этой свечке, свет здесь большая роскошь. Эту посуду уже никто не помоет. Эту тоже.